Подведем итоги Zonshine ZS200. Значит, проблема была, перестал заводиться, не держит холостой и, в общем, чихает, пыхает. Значит, выяснилось, то есть холостой не настраивался, то есть, то нету. Значит, первое, что было, это я все сделал, я просто рассказываю. Значит, первое, был занижен уровень в карбюраторе. Значит, как проверить? На сливной одеваете патрубок, поднимаете и открываете болт слива. Болт слива. Вот он, слива. И по закону двух сосудов, то есть в трубочку одеваете прозрачную, покажет вам уровень, сколько в поплавковой камере. Но при этом краник перекрытый должен быть, чтобы бензин не поступал. Первое. Второе, значит, выяснилось, был подсос воздуха. Подсос воздуха между патрубком и карбюратором. Значит, тут не было шпилек, были сорваны резьбы. В общем, заказали новый патрубок, но патрубок, значит, на Zonshine найти как бы тяжеловато оказалось. В общем, угол наклона у него не то. Он все такой же подходит по диаметру, по этому самому, только угол поворота не тот. И карбюратор сюда не становится. Значит, сняли резинку. Здесь пришлось, восьмерку резали резьбу из шпилька 8,6. Таким макаром пришлось выходить. Вот, значит, если мотор работает нестабильно, нет холостого хода или его нельзя отрегулировать, смотрите уровень поплавковой камеры. Первое. Уровень. Ну, свечу можете посмотреть еще, ладно. То есть газу даешь, обороты зависли, держатся. Потом бах, упали, потом бах, он заглох. Вроде подрегулировал, все стоит на холостых, работает. Газу дал. Опять обороты. То упали, то скачками, то зависают. Там могут 3-4 тысячи зависнуть и держится. Потом опять упало. То есть, значит, ищите подсос воздуха. Может быть здесь, может быть здесь. И еще даже может быть зажатый впускной клапан. Вот. Значит, что еще по мотору? Цепь маслонасоса стоит здесь с правой стороны. Особой сложности замены нет. Надо будет снять трубу выхлопную, снять защиту эту пластиковую. Тогда доступ до крышки получается. У нас снимаете крышку. Там стоит цепь маслонасоса. Ну, она лязгает. Там стоит кожушок такой жестяной, будем так говорить, с миллиметровки жести. И она чуть растягивается. Она буквально 2 миллиметра от него. Чуть растягивается и начинает лязгать по этому кожуху. Вот. Некоторые разгинают его. Ну, или меняется. Кстати, цепь подходит в шаг цепи такой же, как на скутере на приводе ГРМ. Так что, если что, можете кусок цепи взять со скутера с ГРМ. Вот. Ну, в принципе, вот это и все. В общем, подсос воздуха был проблема. Ну, карбюратор помыли. Все, в принципе, сделали. Мотор работает, обороты набирает, сбрасывает. Вот, холостые.
Сильно крутить не надо мотор. Ну, не критично, но лучше не надо. Все, моторчик шепчет. Вот, так что, хлопцы, если вдруг проблема с холостым, нестабильной работой, то ищите как вариант подсос воздуха. Вот. Ну так, в принципе все. Поменяли цепь, почистили карбюратор, помыли, устранили подсос воздуха, заменили, что мы заменили, цепь маслонасоса, уже говорил. И залили масло новое. В принципе все. Тут еще устанавливали до этого радиатор дополнительный. Запорожцы, кстати. Охлаждение масляное через крышку делалось. Это отдельная тема. Вот, в принципе все. Подсос воздуха штука такая, блин, очень и не увидишь, но и вроде все работает, но не работает, блин. Вот. Всем пока, может кому-то поможет. В общем, соединение патрубков карбюратора, прилегаемые плоскости, там резиночки стоят, чтобы были. Сейчас патрубок возьму, вот здесь стоит резинка, сняли с отсюда новую, мы туда поставили. Она может прижаться уже и не выполнять свою функцию. И клапан, впускной клапан тоже может быть зажат и будет подсос воздуха идти при закрытом клапане. Мотор будет работать нестабильно. Все, всем пока, может кому-то что-то поможет.